Еще до декрета, когда я работала, мы с коллегами ходили обедать в соседнее здание. Называлось оно «У Ашот». Так вот, Ашот готовил самый вкусный медальон с картошкой фри. В последнее время я стала часто их вспоминать. У меня как раз осталась вырезка, нарезала медальоны и обжарила в сливочном масле с розмарином и чесноком. Брала мясо в фольгу и на той же сковороде обжарила лук с грибами. Присыпала мукой и залила сливками, а затем бульоном. Довела до кипения, вернула медальоны в соус, добавила розмарин и готовила под крышкой еще 20 минут. На гарнир сделала подобие фри. Бланшировала картофель 5 минут, добавила соль, паприку и масло. Отправила в духовку на 20 минут. Честно, я получила огромное удовольствие от этого блюда. Обязательно сохраните, чтобы не потерять.